действительно ли у нас тяжело учиться. Вообще авиационные ракетные двигатели – это самый сложный механизм, когда-либо созданный человеком. Я занимаюсь научной работой с первого курса. Вы будете всесторонне развиваться. Чтобы стать настоящим, сильным классическим инженером. Ведь инженеры всегда нужны, а инженеры авиационных двигателей нужны тем более. В детстве моей любимой машиной был мусоровоз. Чему я очень рада.